Князь Владимир Полей. Стихотворение «Молитва воина». Огради меня, Боже, от вражеской пули, и дай мне быть сильным душой. В моем сердце порывы добра не заснули, я так молод еще, что хочу, не хочу ли, но всюду, во всем я с тобой. И спаси меня, Боже, от раны смертельной, как спас от житейского зла, чтобы шел я дорогой смиренной и дельной, чтоб пленялась душа красотой беспредельной и творческой силой жила. Но коль Родины верным и преданным сыном паду я в жестоком бою, дай рабу твоему умереть христианином, и пускай уже чуждый страстям и кручинам прославит он волю твою.